Як правило, причинами лісових пожеж найчастіше є порушення населенням вимог пожежної безпеки в лісах. Тож, щоб не відступати від реальності, нещодавно відбулися тактико-спеціальні обласні навчання з локалізації та гасіння умовної лісової пожежі в обході номер 9 урочища стражник, ДП Котовський лісгосп. Навчання були проведені силами добровільної пожежної дружини лісового господарства у взаємодії з пожежними Державної рятувальної пожежної частини №25. 25 Координував проведенням тактико-спеціальних навчань начальник 4-го державного пожежно-рятувального загону, полковник служби цивільного захисту Юрій Мітіло. Дим та проблиски полум'я помітив лісник і повідомив керівництву. Першими до місця події прибула добровільна пожежна дружина лісгоспу. Під час навчань особовим складом лісового господарства було погашено окремі осередки пожежі, методом захлестування за допомогою ранцевих оприскувачів, двох тракторів МТЗ 82 з плугом та цистерною та двох бензопил, якими проводилася вирізка дерев для проходження трактору і створення протипожежного розриву. З'ясувавши деталі надзвичайної події, начальник пожежної дружини підтверджує виклик про пожежу. Починає гасіння та, зважуючи на площу, передає інформацію про необхідність залучення пожежно-рятувальних підрозділів Держслужби з надзвичайних ситуацій та допоміжної техніки. До місця пожежі на автоцистернах прибувають відділення державної пожежно-рятувальної частини номер 25 та спецтехніка. Повідомляються міськвідділ міліції та швидка допомога на випадок виявлення постраждалих. Створюється штаб. ликвидации пожежей. Это автомобиль штабной, который используется для организации связи. Значит, здесь у нас связь с каждым диспетчером районного центра, то есть у нас в Котовский сходный отряд входит 7 районов, районных центров, в них находятся наши пожарные подразделения, и отсюда, естественно, связи с, связываются с каждым диспетчером, и при возможности объемного пожара мы вызываем помощь любого района, чтобы вы понимали. Плюс к этому есть еще интернетовская связь. То есть есть связь напрямую с диспетчером в области. Если не нужны дополнительные силы и средства, значит, естественно, мы через интернет делаем запрос дополнительных сил и средств. С 2003 года у нас в МЧС сформирована авиация для тушения пожаров в лесах. Значит, это четыре самолета Ан-32П пожарный, который вывозят э, вывозит огнетущих средств в пределах 10 тонн, от 8 до 10. И вертолет Ми-8Т, который имеет приспособление забрать с любого озера в пределах до 3 тонн воды и выбрасывает именно в очах пожара. Основна база у нас отряд відсони, які знаходяться в місті Нежин. чотири самоліта і п'ять вертольотів. Мі 8 т спільними зусиллями умовну пожежу успішно ліквідовано. Після повної ліквідації надзвичайної пригоди адміністрація об'єкту виставляє дозорник для контролю за станом об'єкту протягом трьох годин. В ході роботи відпрацьовано взаємодію підрозділів МНС з лісовою охороною лісгоспу при гасінні умовної лісової пожежі. І незважаючи на те, що гасіння пожежі було умовним, всі учасники. участники принялись серьезностью обстоятельств, желанием работать профессионально, правильно и четко. В пределах до 100 раз в вот, год период. период. Вы знаете, что у нас весна-лето проблема осень-зима. Ввиду того, что у нас веса охватывает где-то проценту 40 нашей территории района, значит, мы обязаны отработать этот механизм для того, чтобы каждый знал свои действия. Значит, в будущем мы и осенью будем встречаться и отрабатывать этим на другом кордоне. Но тем не менее, э, ситуация в чем? Значит, у нас есть схема, мы специально отработали. Значит, это дом лесника. Вот это что вы видите. Этот пожар, который распространился больше по площади, мы привлекали отделение с аварийно-спасательной службы МЧС. Второй участок это тот, что тушило сразу по приезду в личный состав дождевозка. привлекалось сюда со стороны МЧС 4 единицы техники, со стороны Держлизгоспа 2 единицы техники, автотракторные. Значит, вы видите, что у вас для тушения пожаров есть приспособлена емкость и мотопомпа для того, чтобы подать так называемый ствол первой помощи. Значит, по сценарию, значит, первое отделение, которое прибывает на пожар, оно всегда подает ствол первой помощи для тушения пожаров. Значит, второе отделение, Естественно, ставится на противопожарное водоснабжение. У нас в данный момент есть небольшой водоем. Естественный, который подготовлен для того, чтобы забрать оттуда воду и попадать на тушение пожара. Значит, от второго отделения мы ставили еще пожарную мотопомпу, которая запитывала водой вот в рукавной линии. Я специально держал, пока подадут с водоема воду. Значит, для того, чтобы оказать помощь и заправить вашу емкость, для того, чтобы было постоянно тушение пожаров. То есть из-за возможности вот этого водоема мы можем справиться с поставленной задачей. Если водоема не было, конечно, были бы проблемы. Производительность насоса на пожарном автомобиле значит, 40 литров в секунду. 2 150 цистерн. 4-5 минут при 4 атмосферах машина пустая. Все. Естественные водоемы, это у нас ближайшие, это Александровка или Липецк. Естественно, это затрата времени, естественно, это распространение пожара и так далее. Значит, я просто э, рекомендую каждому, ввиду того, что здесь все руководители обходов, предусмотреть небольшие копанки на территории кордона. Пусть оно будет в центре леса, с краю, но чтобы были подъезды. Потому что у нас, когда вот такие случаи происходят, естественно, надо добираться до ближайшего водоисточника, это километру 15-10. Естественно, распространение пожара. Такі навчання в лісгоспі проводяться в пожежно-небезпечні весняно-літні та осінньо-зимові періоди. Подібні навчання, що пройшли в лісгоспі, є прикладом того, як потрібно діяти в надзвичайних ситуаціях. Головна їх мета Підвищення общих пожежно технических знаний працюючих, та отримання навичок практичних дій на випадок виникнення лісової пожежі. Мы будем работать по вопросам профилактики через телевидение, через средства массовой информации, я веду, газеты, экспресс-информации и все остальное. В вопросах предупреждения, но на вас лежит основная задача – это перекрыть все въезды и проезды на территорию лес устанавливать таблички не значит плюс противопожарные разрывы делать между большими площадями лес потому что когда происходит вот такие ЧП начинаем разбираться значит и вот такие вот как бы предупреждающие факторы что свободный въезд на территорию лес допускает туда население значит, и естественно провести анализ по своим средствам пожаротушения на каждом в обходе должен быть пожарный щит оборудованный, хотя бы вот такого, несколько лопат, значит, огнетушители, ведра и все остальное. Для того, чтобы можно было в первую очередь организовать для тушения пожара, а потом уже вызывать все силы и средства.